So, Добро пожаловать, дорогие преданные. today, what we discussing last day In in last satsang? last satsang, we were talking about our wishes, that our wishes always put us in some problem, because even Mother Sita, as God, yes, show us this example that she wanted these diyas, yes, and then some problems come in her life. And in human life, we always, when we want something, when we have desire, wishes, we will receive problem for sure. Yeah. So we Последний discussing. раз мы говорили о том, что чем больше мы чего-то желаем, чего-то хотим, когда у нас есть какие-то желания, это обязательно влечет за собой и проблемы. И этот пример, который явил нам Господь, да, который явил в своих лилах, о том, что мать Сита захотела этого олененка, да, и Господь, ее божественный супруг, Господь Рамачандра, побежал за этим олененком, потом и Лакшмана туда побежал, и в этот момент Равана похитил Ситу и отвез ее на ланку. И Гуру Махарадж сказал, что в своей лиле Господь показал нам, что желания наши ведут к проблемам обязательно, поэтому необходимо умерять свои желания, да, чтобы они не покидали нас. Yes. Okay. So it is very confirmed. We have even all material things, but after then, problem will not be stopped. Problem always will come. Даже несмотря на то, что мы окружаем себя очень многими вещами материального мира, да, очень комфортными вещами, но несмотря на это, говорит Гуру Махарадж, проблемы все равно случаются с нами, проблемы все равно входят в нашу жизнь. То есть мы не можем обеспечить себя всем-всем и думать, что вот наконец-то я получу полное счастье. Ну, не будет так. Lord Krishna writing about this world Dukkhale. I told many times, yeah. Yes, yes. Господь Кришна сказал про этот мир, что этот мир Дукхали, то есть тот, который со множеством страданий. То есть если вы хотите наслаждаться, вы должны жить в другом мире, в другом плане. Есть много миров, да, много планет, где вы можете получить наслаждение, но не ищите его здесь. Alai means this like a world is a house of problems. Дукхали means, что Дукхали обозначает, что этот мир — это мир проблем, это дом проблем, место, где они именно проявляются всегда. Всегда, если вы посмотрите на любую человеческую жизнь, всегда будет чуть-чуть больше страданий, чем вот наслаждений или какого-то благополучия у любого человека, потому что это такой план. Even we will try million times, problem can be stopped. It is not possible. Даже если мы будем стараться миллион раз, говорит Гуру Махарадж, как-то остановить эти проблемы, это не будет возможно. Это не в нашей власти. Even you are powerful. Даже если вы сильный какой-то, влиятельный человек. Then after, you need to follow that everything as God write in your life about good and bad also. Но несмотря на все то, на всю вашу силу, на всю вашу власть, вы должны будете следовать всему тому, что написал вам Господь на вашу эту жизнь, ну, согласно, соответственно, карме. То есть это закон Бога. Вы получите и хорошее, и плохое в соответствии со своими поступками в прошлом. Here is like you have a very good practice
and you have a very good connection with God, Например, у вас есть хорошие взаимоотношения с Богом, вы делаете сильную свою садану, сильную свою практику, you are doing some practice, занимаетесь духовной практикой. so like you are doing practice of as like a Ganesha. Например, делаете служение, делаете почитание Ганеши. So Ganesha will also try to help you. It is true because Это you are правда, doing some practice of him. это правда, что Ганеша, конечно, поможет вам, потому что если вы поклоняетесь ему, если вы делаете ему служение, он обязательно откликнется на это. Okay. And second, И второе. like you are doing some practice of Buddha. Вы делаете какую-то практику Будхи, Меркурию? Yes. Угу. So Mercurio also will wait when their time will come to you. Then he will try to like much help from his side. Угу. Но даже несмотря на то, что вы, например, делаете эту практику Меркурию, конечно же, он поможет вам, говорит Гуру Махарадж, но это тоже должно быть нужное время. То есть он будет ждать того времени, когда картинка на небе выстроится таким образом, что Меркурий может вам помочь, и ваша практика, скажем, будет в этот момент иметь успех, да, то есть занимаетесь вы практикой сейчас, но получите ее результаты тогда, когда это будет полностью приготовлено все как бы пространством, да, то есть когда наступит нужное время, тогда вы получите плоды вашей работы, вашей практики. As like an example, we did some yagya. In our yagya, we offered to for Shani and all 9 planets. So they will wait, and according to time, they also will give to us return gift. We are giving him swaha, swaha. It means we are sending some gift, some present. And when will come their time, they like a return gift to us. Что мы каждый день делаем ягью, вот Гуру Махарадж делает эту ягью, начиная с марта месяца прошлого года, то есть скоро это будет уже год, как он делает это служение. И он говорит, если мы постоянно делаем ягью, например, Шани, всем 9 планетам, мы даем им подарки, потому что это сваха, то, что есть наше подношение в яге, это приходит к богам, полубогам, вернее, если будет сказано. Они откликнутся на наши молитвы тогда, когда будет необходимое время для этого. И тоже вознаградят своими подарками, потому что это сваха, то, что мы им передаем, это подарок наш для них, поэтому и они, конечно же, отзовутся тем, что подарят эти подарки в ответ. Но для этого необходимо время. Yes. Karma never go as like an empty. Like you give something to offer to God, God will give you back. It is true, very clear. И всегда карма работает так, да, то есть как бы наша деятельность работает так, что если мы что-то отдали, обязательно мы получим это в ответ. И тем более, если это связано с какими-то божественными силами. Если мы что-то делаем для Бога, обязательно Бог ответит нам. Everything will come back to us Все as like вернется. our karma, good or bad, no matter. You will do something good karma, good will come back you. Bad karma, bad will come back you. Все вернется к нам обязательно. Все то, что мы сотворили здесь, вернется нам бумерангом. Делаем мы хорошую карму, хорошую деятельность, соответственно, хорошие плоды будем пожинать в будущем. Делаем плохое, будет плохое. То есть что посеешь, что пожнешь. Это народная мудрость, которая живет во всех, да, то есть живет во всех народах, во всех странах. Есть вот эти слова, которые учат из поколения в поколение, как нам необходимо жить в этой жизни.
Okay. Uh, we have our life book is like this. Is like now is close. Yeah. Yes. Например, у Day нас наша day by книга day, записана. this like a page will open one, two, Мгм. three. И каждая Every day страница will come new page. как новая страница нашей жизни открывается, да. На одной страничке могут быть красивые картинки, на другой что-то еще. То есть каждый день нашей жизни он записан в соответствии с тем, что мы сделали в нашем прошлом. If you did or you are doing some spiritual practice and like this God is looking, maybe next week will have with you very big incident, maybe some accident and some like some illness and some problem is coming near to you. Если вы занимались духовной практикой в вашем прошлом или делаете это в вашем настоящем, и Господь видит, что какой-то инцидент, какое-то происшествие должно случиться с вами на следующей неделе, или, скажем, какая-то болезнь. Yes. So this incident will happen, but Конечно же, этот инцидент, это происшествие случится. Это как бы записано уже в вашей жизни, на эту жизнь, да, то есть это должно произойти как событие, но as like in this incident, like you have to broken your hand from three places, here, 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 as like an example. yes. И вот вы должны были, например, поломать руку в 3 местах, как Гуру Махарадж показал, вот тут, тут и тут. But this incident will pass in very short way. You will fall down. Hand will not broken from three places in like maybe a little bit in like you will cut little bit your finger, your hand like this. It will be pass, yeah, in short way. Yes, yes. Но все это проиграется в таком light варианте, то есть случится инцидент, но вы, например, только упадете, не будет этих 3 переломов руки, а вы только, ну, скажем, пораните палец или что-то случится с рукой, ну, не знаю, там, ссадины какие-то, например, но это не будет того тяжелого результата, который вы получили бы по своей карме, если бы вот этот ход не изменился, да, событий, если бы вы не занимались духовной практикой. Yes. And sometimes God did some lila. We also didn't understood about their lila. И иногда Господь с нами играет, Он творит свои лилы, да, и мы даже не можем понять, говорит Гуру Махарадж, что это именно лила Господа. As like an example, we Например, have some trust on some people so much. I think moreover, we have some like we are trusting on some people interesting, yes. like so much. Yes, because now some interrupt internet. Okay. Например, мы заинтересованы очень-очень в каких-то людях, очень-очень большой интерес у нас в этих людях. But he gave us some sign, but in that sign we not understanding. И Господь посылает нам какие-то знаки, а мы эти знаки не можем ни понять, ни оценить, ни расшифровать, ни принять даже, ну, если не понимаем, как мы их примем. He wants to help you. Он хочет помочь нам. How will he help? А как он поможет? He can give us some sign. We should understand about his sign. Он может послать какие-то знаки, и мы должны эти знаки понять, что они обозначают. Like in future will happen with you one big incident, like some guy will come in your life and he will totally broken your life. He will steal your all money, like take off your all house and money and everything. He will like destroy everything.
Например, какой-то молодой человек должен войти в вашу жизнь, вы влюбитесь в него, но он разрушит и вас, и вашу жизнь до основания. То есть отберет у вас дом, отберет у вас все деньги, говорит Гуру Махарадж, и абсолютно разобьет ваше сердце вдребезги. Even someone until this moment also using you, И даже если в этот момент кто-то вас использует, то есть у вас уже есть такие какие-то звоночки, да, то есть от Бога есть эти знаки, есть какой-то человек, который пользуется вашей добротой. but you not understanding, you blame him as like blindly. Но вы не можете понять, что это именно знак, вы верите ему слепо, вы никому не верите, не слушаете никого, кто говорит вам, раскрой глаза, посмотри, что это за человек, вы вот слепо идете своим путем и доверяете этому человеку. God gave to us some sign we not understood until that moment also. Господь посылает нам знаки, но мы никак не можем их понять. Then he does some lila. И потом Он делает свою лилу, свою игру с нами. Maybe some our close person can hurt to us. Возможно, очень близкие нам люди, те, которых мы любим, сделают нам больно, очень больно ранят нас. As like our children, our husband, our wife. Например, это наши дети или наш супруг, наш муж, наша жена. And here is some another thing also. И здесь есть еще одна сторона вопроса. As like God wants, like you go to Godhead, you go to God. Yes. God wants you come to Him. Потому что какая вот вторая сторона всех этих ситуаций, что Господь хочет, чтобы мы вернулись к Нему. Он хочет, чтобы мы увидели Его. Он хочет, чтобы мы оценили это, что самая главная цель в жизни — вернуться к Нему, чтобы мы наконец-то среди этого всего разнообразия мира материального увидели Его и вернулись в духовный мир, вернулись к Нему. Dear devotees, this is a story about us. It happens with everyone. We should compare this story about our life. Дорогие преданные, это истории о нас, о каждом из нас. Мы должны их сопоставить с собой, с нашей жизнью. То есть все то, что мы сейчас говорим. Потому что проблемы есть у каждого, они разного плана, но все это об одном и том же, что нам не стоит так сильно идти в решение этих проблем и в материальную жизнь, как, может быть, стоит задуматься о том, что Господь посылает нам эти знаки для того, чтобы мы больше думали о Нем. This is the explanation of one phrase of God. जो तू आबे एक पग मैं आऊं पग 60, जो तू करोड़ों काट मैं लोहे की लाट. We will understood, we will like this, know about this is like a little bit deeply, yeah? Это была цитата на санскрите, и Гуру Махарадж говорит, из этой фразы мы можем что-то понять, осознать более глубоко. जो तू आबे एक पग मैं आऊं पग 60 means if you will come to me one step, I will come to you 60th step, 60. В этой фразе Господь говорит, что если ты сделаешь навстречу мне всего лишь один шаг, я сделаю навстречу тебе 60 шагов. Он всегда делает больше, несоизмеримо больше с тем, что мы делаем для Него. If you are hard as like a stick, so I am much hard than you as like a iron. И говорится, если ты такой сильный, такой жесткий, как дерево, например, вот, то я намного сильнее тебя, я как железо. Господь так говорит. Yes. Like
we are going to way of God. Мы идем по пути к Богу. Our love also growing up with God more and more. И наша любовь к Богу растет и растет, растет постепенно. Это происходит. That is true. Every lover has some jealousy. Это правда, что каждый влюбленный имеет ревность. You loves with Krishna. So Krishna also has love with you. Вы любите Кришну, как преданные Кришны. Кришна тоже любит вас, каждого из вас, своего преданного. Then he will look like with whom you have a much love. И он, как по-настоящему влюбленный, смотрит, у кого из вас есть еще какие-то взаимоотношения, какие-то любовные отношения, кого вы еще так сильно любите, кроме него. If you are much attract on money, if you are much attract on your wife, husband, if you have a much attraction on your children, your son, daughter, Если вы привлекаетесь, например, в этой жизни деньгами, или вы очень сильно увлечены своим супругом, своим мужем или своей женой, или, может быть, так сильно привязаны к вашим детям. actually this everything is material thing. Everybody knows. Вы все понимаете, что все это, что мы сейчас перечислили, это материальные вещи. Это материальные вещи. И наш супруг, и наши дети, и наши деньги, и наши взаимоотношения, и даже наше здоровье, то, что часто говорят, надо просить у Бога здоровья, это тоже материальные вещи. In all over the world, everything we are looking, this is only give to us pain. It is painfully, but we looking this as like a we can receive from that some happiness, but behind has some pain. И все, что нас окружает, говорит Гуру Махарадж, все то, что мы можем, чем мы можем привлечься в этом мире, все это будет приносить большую боль нам. Нам кажется, что это даст нам счастье, что это подарит нам благополучную жизнь, например, счастливое супружество, или большой дом, или много денег, или хорошие дети, или очень хорошее здоровье. То есть как бы каждый человек может себе намечтать в своем уме про все эти вещи, но все эти вещи — это вещи материального мира, материальные вещи, и они всегда таят в себе проблемы и боль. Боль обязательно будет во всех этих ситуациях. Yes. Our relationship, everything is good has in this world, but our always bad. Yes. Все взаимоотношения, отношения, да, то есть это тоже здесь, в этом мире, как и энергия Бога, но внутри всегда мы получим боль. Почему? Потому что Господь так придумал, так задумал это строение мироздания, чтобы мы не привлекались, не шли в Майю, чтобы мы думали о нем. As example, if you have a love much with your husband, so definitely he will give you pain. If you have a love with your daughter, with your son, they will give you pain. It's true. И это правда, говорит Гуру Махарадж, что куда больше всего направлено нашей любви, именно в том месте, имеется в виду здесь, в материальном месте, в мире любви, именно там мы получим больше всего страданий и больше всего боли. Если вы очень сильно любите своего мужа, он обязательно вас обидит, обязательно причинит вам боль. Если вы больше всего любите свою дочь или своего сына, он тоже будет, он или она будет причинять вам боль. Yes. Because this is a Kali Yuga, this is a false world. There is nothing true.
everything is false. Потому что еще это Кали-юга, это такое время деградации, да, где все вокруг нас есть фальшивое, неправдивое. False relationship will be successful here, and real relation will give you only pain. It will broken. Потому что, может быть, от каких-то фальшивых взаимоотношений, от какой-то игры вы получите какое-то мимолетное счастье, но настоящие взаимоотношения будут разбивать вам сердце и будут причинять вам боль. And as like reality is always fault. Our False. reality now, yes, in Kali Yuga. Actually, this yuga is Kali Yuga. Mhm. So in this Kali Yuga, like will be success only false people who will cheat to another people, because Kali Yuga like these people. Yes, Somebody yes. will like as a go on the right way. Kali Yuga doesn't like in my like world have like these people. They are so good people. They Вы will же get помните, suffer always. что в Шримад Бхагаватам описано полностью, что случится в Кали-югу, и сейчас мы живем вот в Кали-югу, и это только все набирает обороты, да, и там описано, что в это время, во время Кали-юги, успешными будут только лживые люди, то есть люди низшего порядка, каких-то низких качеств, то есть люди, которые идут верным путем, они успеха не будут иметь. Так записано, так именно предсказания идут на этот век, на век Кали-юги. Markandeya is telling when Kali Yuga will come, in Kali Yuga will have everything more than another yuga, but people will not be happy from this everything. И вот Маркандея, вы помните, что это великий мудрец, да, великая душа, которая живет во всей юге. Он сказал, он записал про эту югу так, что в Кали-югу на самом-то деле будет намного больше всего, чем другие юги, чем другие эпохи, другие времена. Но люди не будут удовлетворены ничем этим. Они никогда не будут удовлетворены. Markandeya is telling, because Markandeya is that Muni, that Mahatma who looked this Satyug, Treta, Dwapar, Kaliyug many times. He has a much experience and he is telling his experience. Маркандей сказал так, потому что он свидетель всех юг, он жил уже Сатья-югу, Трета, Двапара, Кали-югу не один раз. Поэтому это великий мудрец, это Махатма, великая душа, которая живет во всей юге и которая имеет полное право заявить о том, что происходит в эту Кали-югу, как все будет развиваться, да, то есть что только подлецы, только люди с плохими характеристиками, качествами будут иметь успех в это время, в эту эпоху. He is telling that people will have that big money. Также он That сказал, people will use that money on that big wrong way. Что в это время люди будут иметь большие деньги, очень большие деньги, и эти деньги будут использоваться в неправильный способ, неправильным путем. So all people will be not satisfied from each other, even mother, son, wife, husband. Люди не будут удовлетворены друг другом, ни муж с женой, ни жена мужем, ни мать своим сыном или там дочерью, ни брат с сестрой, сестра братом. То есть люди будут не удовлетворены друг другом. He's telling, कोई तन दुखी, कोई मन दुखी, कोई धन बिन रहत उदास.
थोड़े थोड़े सब दुखी, सुखी राम के दास. He's telling, कोई तन दुखी, somebody will like suffering from like their body, they are not good health. Кто-то будет, вот Маркандей сказал, из Шримад Бхагаватам, это была цитата, что кто-то будет страдать по поводу своего здоровья, своего тела, у него будет много проблем. Some people will ill from their mind, they are not happy. Кто-то будет страдать по поводу своего ума, и это тоже будет доставлять много ему беспокойств, и он не будет счастлив из-за этого. Because they have everything, even they have money, they have like good family, they have business, everything they have, but after then they are not satisfied this everything, they want always more and more and more. Потому что люди, имея, например, хорошее здоровье, хорошую семью, хороших детей, хорошую работу, там какой-то бизнес, они не будут удовлетворены всем этим. Они всегда будут желать больше, больше и больше. Okay. Our grandparents has not before much big house like as we have. Вы знаете, что наши, например, бабушка и дедушка, говорит Гуру Махарадж, у них не было таких больших домов, как у нас сейчас, да, ну таких больших. But before, people was satisfied from each other, from like that things they have, they were satisfied from this everything. Но зато они более были удовлетворены всем тем, что они имели, и были удовлетворены друг другом. Now, as like a people, that people has like big money. So who has that big money? They are not like satisfied from that money. They wants to grow up their money more and more, more and more. I know much millionaire. They always thinking about money. Even they have enough money. Сейчас люди стали более богатыми, да, то есть есть люди, которые стали миллионерами, но они никогда не удовлетворены этим. Все мысли их идут только в одном направлении, как сделать еще больше этих денег. Гуру Махарадж говорит, я знаю сам даже некоторых миллионеров, которые постоянно думают, говорят только про деньги, потому что только это беспокоит их. Even they knows very well, they have everything. Until this moment, they will not earn one more rupees, one more dollar, one more grivna. Then after they can live very well life, but they are not stopped. They always thinking about money, how we can make money, how we can take money. И вот эти люди, говорит Гуру Махарадж, на самом-то деле тех денег, которые у них есть, было бы достаточно на всю жизнь, хватило бы. Даже если бы они не зарабатывали больше ни одной рупии, ни одного доллара, ни одной гривны, вот он так произнес. Но они не могут успокоиться, то есть как бы они не могут найти себе больше никакого применения, как только для того работать и жить, для того, чтобы работать и зарабатывать эти же деньги. Думают только о том, как увеличить свое благосостояние, увеличить свои деньги. Yes? That woman has like some beautiful man, husband. She wants another more. She has some relationship with another one. She is not satisfied from their husband. Even the same husband also has much beautiful wife. Then after he is finding outside some another one. Например, семья, то есть семья в Кали-югу, что это такое? Даже если у мужа есть красивая, добрая, хорошая жена, и муж тоже хороший человек, если мы так обозначим, то случается очень часто так, что эта жена идет и ищет себе другого мужчину на стороне, потому что она не удовлетворена своим мужем. А этот муж тоже ищет себе какую-то пассию на стороне, потому что ему мало, например, только вот этой одной жены, и он опять-таки не удовлетворен ею. Even they knows very well
their result is not very good. Даже если они знают, что последствия всего этого, результаты всего этого будут не очень хорошие. After then, they are like doing this everything. И после всего этого они все равно делают это. Why? Почему? Because they are not satisfied from this everything that they have. Потому что есть вот это неудовлетворение всем тем, что они имеют на данный момент. Неудовлетворены люди. Не удовлетворены семьей, мужем, женой, деньгами, всем, что у них есть. Until that moment, people will not satisfy from this everything. They cannot be happy in their life. И до того момента, пока люди не удовлетворены всем тем, что у них есть, что они имеют, они никогда не могут быть счастливы. So, we should be always try to make satisfied ourselves. И вот нам надо пытаться удовлетворить себя всем тем, что у нас есть, что мы имеем на сегодняшний день. This is most important for us. Это самое важное для нас. If we will not satisfied from ourselves, so no one person have in this world they can make to us satisfied. Если мы сами не почувствуем себя удовлетворенными, то ни один человек в этом мире не сможет удовлетворить нас. So, थोड़े थोड़े सब दुखी सुखी राम के दास. Who is happy in that life? Это была цитата на санскрите. Кто счастлив в этой жизни? In this life has one happy person, servant of God. В этой жизни есть только один человек, который будет всегда счастливым. Это слуга Бога. Why they are happy? Другие роли уже заняты. Мы можем быть только слугой. Why they are happy? Почему слуга всегда счастлив? They accept everything as like a God doing this. Потому что слуги Бога, преданные Его, всегда воспринимают все, что случается, что это Господь. Господь являет это все им. Господь им все это дает, и Господь делает для них это. They accept this everything as like a God's mercy. И все они это принимают как милость Бога. We are looking now, my time is not very good. I'm suffering. What should I do? But devotee thinking that, okay, time is not very good. Maybe it's also is very good. Like my bedtime is going like Going out, yes. Going out, yeah. Yes. Преданные и слуги Бога, говорит Гуру Махарадж, они как это все воспринимают? Почему они всегда счастливы? Даже если у них плохой период в жизни, да, то есть вот какая-то плохая карма созрела и сейчас поднялась на проработку, они проживают этот период, но они как бы не заламывают себе руки, не ищут каких-то решений, не знаю, там, куда еще бежать и что делать. Они понимают, что и это тоже хорошо. Почему? Потому что вот плохая карма сейчас именно прорабатывается и в скором времени уйдет. Ну, а я служу Богу, как и служил, продолжаю это делать, этим заниматься. It is true, my dear. Это правда, мои дорогие. Like Shastra is telling, if morning till evening you get all day much suffering, so at the night time you should be much happy. Wow, I pass all day with all like sadness. It means my much bad karma has I passed. И даже в шастрах говорится, говорит Гуру Махарадж, что если вы страдали весь день, прям с утра и до вечера, до ночи, были очень-очень печальными, то вот вечером, ночью вы должны быть счастливы. Почему? Потому что должны подумать, что сейчас вся плохая карма у меня закончилась, она уже вся вышла, все, я уже отстрадал. Means like
one step has clear. One step has clear. I have many kinds of past bad karma. So maybe I already passed one step of Yes. my bad karma. Вы же понимаете, что мы живем тысячи жизней, да, то есть как бы даже не то, что там десятки, а тысячи, а может быть миллионы жизней. Поэтому этой плохой кармы у нас, я не знаю, там 2 вагона и тележка. И когда что-то выходит плохое, мы должны порадоваться тому, что вот от этого груза мы уже освободились, от этого негатива мы уже освободились, это уже ушло, это уже больше не вернется. Поэтому Гуру Махарадж говорит, вот этот вот один шаг стал ясен нам, да, то есть как бы, что у нас вот это было там за спиной, и вот это вот вышло сейчас, мы его проработали, все, больше не вернется. Есть повод быть счастливым. So, like slowly, like we are facing some bad time, and you will, you show like when people start to some spiritual practice. So, in this moment, at that time, like they face some problems. Why? Вы, наверное, замечали, что те люди, которые начинают заниматься духовной практикой, которые становятся на духовный путь развития, к ним приходят проблемы тут же, да, много проблем возникает в их жизни. Почему? Because like they have a much problem in their life. So until that moment, we are doing some spiritual practice. So that big problems got passed in short way. И вот когда люди занимаются духовной практикой, да, эти проблемы приходят, но это все в такой короткий момент жизни. То есть они все являются для того, чтобы мы быстрее их проработали, быстрее их прожили и очистились. То есть это все идет как очищение. Then in future, in our life have only on happiness. All bad time will pass in short time. И вот Гуру Махарадж говорит, что в будущем у нас остается только счастье, потому что всю плохую карму мы проработали, прожили в такой короткий период времени. Все проблемы свалились на голову, прожили, потом очистились и можем продолжать свой путь. You will see two kinds of people. One people is doing some like a bad job, and he is growing up every day. One people is doing spiritual practice, he is going down every day. Вы видели, может быть, что один человек занимается духовной практикой, и у него проблемы, и он как бы все опускается и опускается. А тот, кто делает какие-то неблагопристойные дела, он как будто бы все растет и растет. Because that person is doing some bad karma and growing up every day, it means he has a good good karmas, very good bank. Yeah. Mm-hmm. This good karmas bank has enough money, and he is using his good karma on wrong way. After then he is like taking much good karma, much. When their good karma will finish, then they will like destroy very well everything is. Mm-hmm. И вот этот человек, который делает плохие какие-то поступки, плохую карму, но нам кажется, что у него все хорошо, что у него хорошо идут дела, что он поднимается, что он растет во всех отношениях. Это будет обозначать одно: он использует банк своей благочестивой кармы. Он берет оттуда, все берет, и оно уходит. И когда-то наступит тот момент, когда полностью все исчерпается. То есть его хорошая карма, его благая карма достигнет дна. И тогда в один момент, говорит Гуру Махарадж, все разрушится.
у этого человека. And like a second, who has a enough like second person who is doing some spiritual practice, И вот второй but человек, he is facing enough problem every day. который делает духовную практику, который занимается духовной деятельностью, но у него много проблем, у него постоянно что-то происходит. It means his bad karma is going out Это in только very обозначает, short way. что And soon его плохая карма уходит. То есть она вот поднялась на проработку его жизни, ушла. То есть и наступит тот день, когда вот этой плохой кармы у него тоже не останется. when this bad karma will finish, then he has some opportunity, some possibility to take darshan of God, or maybe to take some shelter. They can receive everything as they want. They want, they can И receive money, когда they вот want some это wife, children, family. They can receive everything as they want. когда плохая карма полностью исчерпает себя, этот человек может получить даршан самого Бога и найти прибежище у лотосных стоп Господа. Но даже материальные желания, говорит Гуру Махарадж, они тоже могут все исполниться. Хочет он денег, получит жену или получит мужа, если об этом его были какие-то мечтания. So, dear devotees, karma is the most important in this world. Поэтому, дорогие преданные, карма самое важное в этом мире, то есть наша деятельность, то, что мы делаем. And I was telling, like when people goes to on like a spiritual way, then he start face some problem. И я хочу вам сказать, вот сейчас, дорогие преданные, говорит Гуру Махарадж, что когда люди начинают идти духовным путем, то проблемы возникают перед ними. As like a devotee, like who is doing practice, they have some like incident in their life, like they have some love of their son, their daughter, their husband. They start to hurt for her. Например, если преданные начали заниматься вот, духовной практикой, очень часто их близкие люди, те люди, которых они любят, это муж, например, или дети, сын, дочь, начинают очень ранить этих людей. There nothing is wrong. Здесь нет ничего неправильного. Because like as example, you love with another person, behind you loving to another person also. You have two people. You have both love like similar. Например, у вас есть один любимый человек, но вы любите еще кого-то. То есть вы любите их обоих одинаковой любовью. As like an example, you have a love with your son, you have a love with your God also. God also little bit jealousy, and he want to show you what is the real life. Don't waste time on your son. And he will do like this, Leela. Your son will go against to you. Your daughter will go against to you. Your husband will go against to you. He want to show you what is the real life. Например, у вас есть хорошие взаимоотношения с вашим сыном, вы очень сильно его любите, но вы также любите и Бога. И вот Бог имеет вот такую, скажем, ревность, да, по отношению к вам. Он понимает, что вы должны идти к Нему. И поэтому Он и творит эту лилу, говорит Гуру Махарадж. Почему? Потому что Он хочет показать вам, что есть такое настоящая жизнь. И в это время какая лила происходит? По плану Господа, ваш сын начинает вести себя каким-то таким вот неподобающим образом, то есть делать вам больно, да? То есть, но это все делается по задумке Бога для того, чтобы вы еще больше и больше привлекались Богом, а не сыном, чтобы вы больше и больше устремлялись к Нему в своих молитвах, к Богу, видели свою цель, знали, куда вы идете.
If Yes. you have like much attraction on money, so maybe you can lost also this money. Если у вас есть какая-то сильная привязка к деньгам, то возможно, что случится так, что вы должны будете потерять эти деньги. It will happen with you for short time. After then, if you wants to God anything else, He will give you. Even И если вы по-настоящему хотите Бога, да, то есть если вы уже обозначили эту цель, и она искренняя, то все это случится в короткое время, говорит Гуру Махарадж. Все эти проблемы, они быстренько свалятся на вас и уйдут. И потом вы можете получить все. this story of Srimad Bhagavatam, Dhruv Maharaj did his like sadhana, and God appeared in front of him. He didn't ask him nothing, and He gave him one planets, Dhruv planets. You knows everyone about this Dhruv planets. Yes. И вот Друва Махарадж, который делал свою практику, он получил от Господа даршан и получил планету, потому что он не попросил ничего. Господь сам его одарил такими вот дарами. If you have not good time, so please don't think like my time is not going well, because everything is God's mercy. We are the servant of God. We are His like close person. Our life is already be dedicated for God, so we doesn't need to think more about to us. God will think about us. We should do try to our best and try to do our good karma, my dear. Гуру Махарадж говорит, что вы есть преданные Бога, вы уже избрали этот путь, Господь любит вас. Поэтому не стоит думать, что сейчас у нас, например, там плохое время, если проблемы пришли к нам. Не надо на этом циклиться, не надо про это очень много думать и очень сильно беспокоиться по этому поводу. Почему? Потому что преданные Бога не должны сильно много времени уделять самим себе, они должны думать про Бога. И еще один момент, говорит Гуру Махарадж, не думайте о себе, а думайте про Бога. Да? То есть как бы даже в этом отношении надо делать, внимание свое перемещать. Да? То есть не я тут бедная, несчастная, у меня плохое время или что-то идет не так. Нет, вы тут же думаете про Бога, чтобы внимание уходило в другую сторону. От вас вектор ушел к Богу. От своего эгоизма ушел или на служение преданным, или на служение Богу. Everyone is a traveler. We are traveling. И мы каждый есть путешественник, мы в пути. Our family members also is a visitor, like some like a station. When train reach that station, some people go out from there, some new people will come. This is our life. Like some people is going from our life, some new people is coming. И наша жизнь — это как путешествие в каком-то поезде, говорит Гуру Махарадж. На каких-то остановках новые люди входят в этот поезд, да, в этот поезд мы встречаемся с новыми людьми. Какие-то люди уходят с этого поезда на какое-то время или на всю жизнь, эту жизнь, может, в следующий встретимся, или как там Господу будет угодно. То есть постоянно идет вот такое движение, да, то есть не бывает ничего такого застывшего, как мы бы хотели, что в один момент мы получили счастье и постоянно за него держаться, и постоянно, чтобы оно было. But people always want that these like moments of happiness like be all time, understand all life, that we like Never possible. Never possible. Never Никогда possible. невозможно. Да, вот этот момент, чтобы быть постоянно в счастье, да, то есть как бы, что нам кажется, ну вот все, вот мы за него ухватились, за эту синюю птицу счастья, не выпускаем ее из рук, невозможно, говорит Гуру Махарадж. Never possible in this life, in this world, yes? Yes, happiness is possible, my dear. Yes. Но счастье возможно. But not in this planet. We need to go
for this happiness another planet, paradise. Да, счастье возможно, такое просто непрерывное счастье, неприходящее, то есть как бы во времени, растянутое на все время, но не на этой планете, это должна быть какая-то райская планета, да, где одни наслаждения, где люди не болеют, где люди не стареют, где люди получают осуществление всех своих желаний. Please do good karma and go to paradise. There is not like a sadness, because this world is for special for sadness, for problems. Paradise is for only happiness. There is not problem, not sadness, not like suffering. In this Yes. world has only suffering, because this is the honor of this yoga is Kali Yuga. Kali Yuga likes everything. И на этом плане, на этой земле проблемы всегда будут, будут проблемы, будут страдания, будут несчастья, будут болезни, говорит Гуру Махарадж. Если вы хотите не получать всего этого, делайте хорошую карму и получите, например, райские планеты, и там вы получите вот жизнь, которая тоже, конечно, там тоже конечна, когда придет время, придется и рай оставить, и опять идти зарабатывать какие-то какую-то свою карму, да, то есть как бы спускаемся на эту планету, здесь можно наработать карму, там не наработаешь, там можно ее только потратить. In this world also it's possible choose God's way. На этом плане, на этой планете, в этом мире тоже можно выбрать путь к Богу. Like we are like traveling, we are as like on the train. When we was child, like our parents come in our life, then we like go little far, then parents like we leave our parents on their station, parents go out, our husband come in our life, then we like go little more, then with like a husband, your children also enter over there. So we are traveling, yeah. One day this traveling will finish, we will go out from this world. Yes. И вот это наше путешествие, как вот этот поезд, который движется. Сначала, говорит Гуру Махарадж, в этот поезд входят ваши родители, вы с ними путешествуете. Потом на какой-то остановке родители ваши выходят с поезда, входит ваш муж, ну, если это для женщины, вы уже путешествуете с мужем. Потом на каких-то там остановках входят ваши дети, вы продолжаете это путешествие с мужем, с детьми. И потом где-то есть конечная станция, где вы должны будете покинуть этот поезд, эту жизнь. Thank you so much, dear devotees. We will continue from here, okay, tomorrow. Окей. Спасибо большое, дорогие преданные. Have somebody any question, any doubt, so please let me know. We will try to explain more well. Если у вас есть какие-то сомнения или какие-то вопросы, говорит Гуру Махарадж, дайте, пожалуйста, мне знать. Это обозначает, напишите в группе, пожалуйста, прошу вас, не беспокойте Гуру Махараджа. Он монах, он сейчас очень сильно занят, у него есть личная садхана, есть свое личное служение, нас очень много учеников, и с европейской части, и с Индии, если мы все будем его постоянно дергать, это не есть хорошо для преданных. Пожалуйста, как бы проявите вот понимание и какое-то сострадание, потому что для настоящих учеников гуру есть все. Мы получаем милость только от гуру. Гуру Крипа — это самое важное для нас. То есть мы не можем продвигаться, не можем иметь никакого успеха, не можем иметь никакого продвижения, никакой нашей духовной эволюции, если не будет пролита милость нашего гуру. Поэтому спасибо всем, и я очень сильно надеюсь на ваше понимание. Okay, dear devotees, Jai Shri Ram.